Хотя сумрак голубой, паруса фрегата провожала на разбой бабушка пирата. Пистолеты положила и для золота мешок. А еще, конечно, мыло и зубной порошок. Ложка здесь, чашка здесь, чистая пристрелены. Вот бочонок рома, он такой рассеянный, все оставит дома. Старенькая бабушка, седая головой, говорила бабушка ласковый слова. Дорогой кормилец наш, сокол одноглазый, ты смотри на абордаж, попусту не лазай. Без нужды не посещай злачные притоны, зря сирот не обижай, береги патроны. Без закуски ром не пей, очень вредно это. И всегда ходи с бубей, если хода нету. Серебро клади в сундук, золото в подушку. Ну, на этом месте, внук, перебил стружку. Ложка здесь, а? Здесь, а? Чашка здесь, а? А, вот она. Чистая рубашка. Рубашка есть. Рубашка здесь. Здесь. Чашка здесь. Здесь. Чистая рубашка есть. Слушай, если это все, так ты без знакома. Ты давай сама езжай. Кто я? А я останусь дома. Ой, да что ты, внучек, я ж на пенсии. Ложка здесь. Поехали, я поеду. И рубашка есть. Ложка здесь. Давай, черноголовый. Да-да-да-да-да-да-да. Все, решено, еду.